рады приветствовать вас в конференц-зале, где каждый вечер будем встречаться для того, чтобы прекрасно проводить время. Практически 24 часа в сутки. Поздравляю вас с началом вашего замечательного путешествия. Ну и песня, которую вы все знаете, подпевайте.
И шла полюбил молчание, и дико белый теплоход. От шума пристани отчалил, и закружил меня он вдруг, меня он закачал. А за кормою уплывал веселый мор-вокзал, а белый теплоход, пускатый божий мат, кричали головой, сияние синий глаз. А белый теплоход, бегущая вода, уносишь ты меня, скажи, куда. Специально для вас. Кто знает, подпевайте.